Please, we're inviting everyone except for the kitchen volunteers. Please come over here and take your place. Окей, друзья, я думаю, что мы будем начинать наше особенное служение. I think the time is came to start our special service. Я думаю, для основной части людей, которые присутствуют здесь, не нужны особые объяснения и вступления, что здесь будет происходить сегодня. I think for the most people who are present here, we don't need a lot of explanation what's gonna take place today. Но вместе с этим хотелось бы напомнить, откуда взяло начало подобное служение. But at the same time, I would like to remind all of us where and how this service has begun. Мы знаем, что Иисус Христос, Спаситель, придя на эту землю, Он пришел по плану Божьему. We know that when Jesus Christ came to this earth, He came according to the plan of God. Его зачатие, Его рождение и Его жизнь – это был особый план Божий. His birth, His life was a special plan of God. Было время, когда Он родился, было время, когда Он был в послушании и в повиновении своих родителей. There was a time when He was born, when He was a child, and when He was in obedience to His parents. Но пришло время, когда Он приступил к служению. But a special time has came when He started His ministry. И Его начало служения знаменовалось или проявлялось что-то очень-очень особенное. And the start of his ministry, something very special took place. Как раз происходил момент крещения. Especially during that time, there was baptism. Человек по имени Иоанн Креститель, он преподавал крещение. A prophet by the name of John the Baptist was baptizing people. И вот Иисус Христос, подойдя к Иоанну, тоже захотел принять крещение. And so Jesus Christ also came to John and he wanted to be baptized. Иоанн не понимал, он воздерживал его и говорил, что не стоит этого делать. And John did not understand why did he come to do that, and he said, you should not do that. Но Иисус сказал, таким образом я должен исполнить всякую правду. But Jesus Christ said to him that I need to fulfill all of the truth. И сегодня то, что будет происходить здесь перед нами. And what will happen today before us. Мы будем делать то, что делал сам Господь Иисус Христос. We will be performing what Jesus Christ did himself. Мы будем делать то, что делали ученики Иисуса Христа. We will be doing that which apostles and disciples of Jesus Christ were also doing. Мы будем совершать то, что делали многие из наших родителей, отцов или праотцов. We will perform that which also many of our fathers and grandfathers took place in. Для чего мы это делаем? Why are we doing this? Для того, чтобы исполнить всякую правду. To fulfill all of the truth of God. Это очень важно и очень ценно сегодня. It's so important and so valuable today. Поручение Иисуса Христа, которое мы читаем в Евангелии Марка, 16 глава, 15 стих, говорит нам такие слова. In Gospel of Mark, chapter 16, verse 15, says the following. «И сказал им, идите по всему миру, проповедуйте Евангелие всей твари. Кто будет веровать и креститься, спасен будет, а кто не будет веровать, осужден будет». Go on, in, he said unto them, go on into the world and preach the gospel to all the creation. Whoever believes and is baptized will be saved, but whoever does not believe will be condemned. Простое, но очень важное поручение. Идите и проповедуйте Евангелие. A simple commandment that Jesus Christ gave. Go and preach the gospel. И здесь сказаны слова, когда вы будете говорить, будут люди, которые поверят вам. And it says that when you will be preaching and speaking, there will be people who will believe you. Кто поверит в это слово, дайте им крещение. And it says, to the ones who believe, give them the baptism. И таким образом они будут получать спасение. And that's how they will receive salvation. Это то, что мы делаем сегодня. That
is what we're gonna do today. Мы проповедовали нашим детям в наших домах. We preach to our children in our homes, families. Мы учили их в церкви, мы говорили им на разных уровнях и на разных служениях. We taught them in church, we were preaching to them in all kinds of different services. Многие слушали тот же месседж или то же послание. Many children heard the same message, same sermon. Но не все поверили, не все приняли решение. But not all believed and not all of them gave their life and decided to do that. Но сегодня очень важно подметить, эти молодые люди, которые здесь, они приняли решение, они поверили. But it's important to say that these young people who are before us, they made a decision and they believed. Поэтому мы преподаем крещение на основании веры. That's why we are baptizing them according to their faith. Не потому, что им 16, 17 или 18 лет. Not because they're 16, 17 or 18. Они поверили. But because they believed. И мы будем делать то, что мы должны делать. And we will be doing what we are supposed to do. А дело спасения будет делать сам Господь и Дух Святой. And salvation will be done by God and by Holy Spirit. В этот день они посвящают свою жизнь для Господа. At this time, this day, they dedicate their life to God. Они доверяют жизнь свою Богу. They entrust Him with their life. Это ответственный момент. And it's a very important moment. И мы спросили, как у них дела. And we just asked them, how are they feeling? Они говорят, немножко переживаем. And they say they are worried, they have a little worry. Но они говорят, радости и веселье, и торжества намного больше. But they say we also feel so joyful and happy, and it's much more than worrying. Поэтому сейчас время пришло для того, чтобы помолиться. And the time has come so for us to pray. И поэтому мы помолимся, чтобы Бог благословил прежде всего их. And we're gonna pray first of all that God would bless them. Чтобы Бог благословил нас, служителей, которые будут совершать это служение. That God would bless our ministers that will be performing this ministry. То, что будет происходить в воде. That what's gonna take place in the water. Что будет происходить на сцене? What's gonna take place on the stage? Помолимся, чтобы было Божье устройство и Божья благодать. Let's pray that God would bless us all. Давайте встанем на ноги и помолимся. Господь наш и Бог наш, мы благодарим Тебя, мы славим Тебя, мы поклоняемся Тебе. Мы возвеличаем Тебя, ибо Ты властелин нашей судьбы. Мы благодарим Тебя, Господь, и в это время мы, благословляя Твое имя, просим. Благослови этот день. Мы благодарим Тебя за чудо, которое Ты подарил нам на этом месте, за это место, Господь, за погоду, за возможность, это счастье и это благословение, это радость Божия, Иисус. Мы благодарим Тебя. Особенно наша молитва сегодня за нашу молодежь, Господь. Мы их благословляем именем Иисуса. Мы их благословляем именем Твоим, Господь. Благослови их родителей, благослови их друзей. Благослови служителей, благослови все, что будет здесь происходить. Пускай слава Твоя, сила Твоя, благодать действует. Мы просим об этом во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь. Аминь. Мы останемся на ногах, друзья, чтобы поклониться нашему Господу. Твои.
Thank you.
Father, that is who you are. You are here working in this place, Lord. You've turned our hearts towards you, Lord. We were lost, but you found us, Lord. You brought us to you, Lord. You made us your sons and your daughters, Lord. We take, Father, part of you, and we, Father, find freedom. We find strength. We find courage, Lord. There is power and there is freedom in your name, Lord. There is healing. There is a working power, Lord, and it is you, Lord. But we believe knowing that is who you are. You are moving. You are working constantly, Lord. Even when we don't see it, even when we don't feel it, you are presently there always, Father. We thank you, Lord. We love you. We magnify your name, Lord. Lord, might be praised. We lift it high, Lord. We live to worship you. We live to magnify your name, Lord. May you be praised through our life. May you be praised through every beam of strength that you give us, Lord. Great unknown, we're here.
worship in truth. Abba, Ocha. Abba, Ocha, Duh Svetay, touch every heart. Thank you, Jesus, for coming here. Alleluia, Duh Svetay. Let us open our hearts, Jesus, to worship in you. Abba, Ocha. Duh Svetay, Kasaisya. Abba, Ocha. Alleluia, Santa Be. Receive all of the glory, Jesus. Abba, Ocha. For the example, Lord, that you've given us, Lord. I thank you, Lord.
hallowed is your name, Lord. May we live always magnifying and praising your name with every being within us, Lord. Hallowed be Jesus. Be glorified, be magnified. For yours is the kingdom, Lord, and yours is the power, and yours is the glory, Jesus. Насущный, подавай нам на каждый день и прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим. И не веди нас по искушению, но избавь нас от лукавого, ибо Твое есть царство, и сила, и слава во веки. Аминь. Аминь. Слава Богу. Присядьте. Для родителей и всех друзей. For parents and for all the friends. Но позвольте мне сказать, также небеса сегодня радуются. But may I also say that the heaven is rejoicing today also. Потому что есть души, которые приняли решение заключить завет с Богом. Because there are souls, there are people who want to enter into covenant with the Lord. Мы будем приходить к тому, чтобы начинать служение крещения. We're gonna start the service of baptism. Я хотел бы сказать, то, что мы на этом месте, это тоже большое чудо. I would like to say that we are at this place. The fact that we are here is also a miracle. Потому что возможности не было, мы спрашивали. Даже резервировал я одно место обычно за 3, за 5, за 8 месяцев. Because we were asking and we didn't have any opportunities. We had a special place where we usually perform it. And we tried to reserve it, but мы уже приняли решение, чтобы это проводить в церкви. At the last moment we decided we cannot get there, so we're gonna do it in church. Но буквально несколько дней назад появилась такая возможность, чтобы проводить служение but здесь. Just a few days before this, we had an opportunity to come over here. Я хочу сказать, друзья, что завтра на этой property уже будут бульдозеры, трактора и экскаваторы. I would like to say that tomorrow in this place, in this property, we will have bulldozers and big all kinds of tractors over here driving. По крайней мере, нам сказали builder или люди, которые хозяева этого места. That's what the owner of this place told us. Поэтому я так понимаю, кто-то очень сильно молился. That's why I understand somebody prayed very fervently. И мы имеем то, что имеем. And we have what we have today. Итак, друзья, мы идем к тому, чтобы будем заходить в воду. So, my friends, we're gonna start the baptism ceremony. Но вместе с этим я хотел бы сегодня сказать для тех, кто, может быть, на подобном служении первый раз. But also I would like to speak to you who maybe the first time seeing this type of service. Мы проповедуем об Иисусе Христе Спасителе. We're preaching about Jesus Christ our Savior. Мы преподаем крещение во имя Отца, Сына и Святого Духа. And we baptize in the water in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. По вере и на основании крещения люди получают спасение. By faith people receive salvation. Может быть, кто-то меня слышит или видит сейчас. Maybe somebody can hear me or see me. Может right быть, now. Вы откладывали многие годы. Maybe you postponed this for many years. Я знаю, что у нас есть в запасе минимум 10 халатов. I know that we have 10 robes like this more. Но вместе с этим я хочу обратиться, если вы чувствуете, что это ваш день, ваше время, вы можете дать знать об этом. But at the same time, if you feel that it's your day today also, and you would like to repent, you can let us know about it. Кто-то скажет, да они же не проходили уроков. Somebody will say that, but they were not prepared. Дело не в уроках, дело в вере. It's not about the lessons, it's about the faith. И если вы чувствуете, что вам нужно спасение и покаяние заключить с Богом,
это ваш день. If you feel that you need to repent and you need to enter into covenant with God today, today is your day. Поэтому да благословит всех Господь. So may the Lord bless each and every one of you. Мы это служение делаем открыто. We do this openly, this service. Как во дни Иисуса Христа. Just as in the days of Jesus Christ. Там были разные люди, которые видели и слышали все это. There were many different types of people who heard and seen this. Им были даны советы, наставления. And it was given to them teaching. И по их вере, наставлению они принимали крещение. And by their faith they entered into they were baptized. Итак, друзья, да благословит всех Господь. And so may Lord bless each and every one of you. Давайте встанем для краткой молитвы. Let's stand up for a short prayer. Господь наш и Бог наш, мы благодарим Тебя еще раз и еще раз. Мы благословляем это место, этот день. Особенно я молюсь за тех, кто находится здесь, слышит и видит, но еще не нашел покоя, не заключил завет с Тобою, еще не оставил пути грешные. Пускай Дух Твой Святой производит свою работу, Господь. А мы Твои служители, мы Твой народ. Будем совершать это во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь. Аминь. Итак, друзья, крещение будет проходить прямо здесь. So we will have a baptism right here. Поэтому я не знаю, где вам удобно, там и становитесь. Благословляйте и поддерживайте нас. Bless and pray for us. Да благословит всех Господь. May God bless everyone. Turning back. Дорогая сестра,
Начинаем с
Наше служение крепколовления у вас на все, на переживание, на фотографии 35 минут. Пожалуйста, давайте уважать друг друга. Гости приглашаем всех остаться на служение крепколовления. Thank you.
Итак, друзья, мы будем переходить ко второй части нашего торжественного праздничного служения. Dear friends, we're going to start our second part of our service today. Мы хотели бы еще раз благословить наших друзей, которые присоединяются сегодня к Церкви Христовой. One more time, we would like congratulate our new members that are becoming one with the Church of Jesus Christ today. Благословить во имя Господа. Just to bless you in the name of the Lord. И я думаю, сейчас давайте встанем для короткой молитвы. Let's set up for a short prayer. Господь наш и Бог наш, мы благодарим Тебя и славим Тебя и поклоняемся Тебе, Боже. Благословляя Твое святое имя, благослови эту вторую часть. Пускай слава Твоя, благодать будет во имя Иисуса Христа, мы просим. Аминь. Пожалуйста, присядьте. Please, you can be seated. Несколько слов от молодежи, пожалуйста. A few words from the youth, please. Praise God. Слава Богу. I'm so happy to see all of you here today. Я радий сьогодні всіх вас бачити тут. And I want to congratulate all each one of you personally for the decision that you've made. І хочу всіх вас особисто поздоровити з цим рішенням, яке ви зробили в своєму житті. I think baptism day is one of my favorite days of the entire year. Ви знаєте, день, коли ми маємо хрещення, це один з самих прекрасних днів в році для мене. I just love seeing how every single member of the church comes here and has their own part to do. Everything, everyone has something to do for the celebration. І я просто люблю, коли вся церква як разом приходить сюди і кожен участвує, допомагає в якомусь ділі, щоб це состоялось. Not only that, but because today is truly a celebration. І не просто це, но сьогодні особливий день, радісний день. For he with us on this property and also in heaven. It's a celebration for us here today and also up in heaven. Так як для нас і тут на цьому місці на землі, так само і на небесах є радість. Because we have 6 young people today who decided to dedicate their lives to God forever. Тому що 6 молодих людей сьогодні вступили в заповіт з Богом і віддали своє життя йому назавжди. And I just wanted to read one verse for you guys, and I'm sure you guys are very familiar with it because you went over it in your baptism class. Я хочу зачитати один вірш для вас. Я знаю, що ви його добре знаєте, бо ви його добре вчили у ваших класах до хрещення. And it's Romans 6:4. І це Римлянам 6:4. And it says, we were buried therefore with him by baptism into death, in order that just as Christ was raised from the dead by the glory of the Father, we too might walk in the fifth of life. І так як ми були погребені з ним та хрещенням смерть, щоб нам возродитися і ходити в обновленій житті. Today you are putting to death your old self. Сьогодні ви положили свого старого чоловіка на смерть. Your old habits, your old addictions, your old problems, your old sins. Ваші старі гріхи, старе прошле, addiction, все воно сталося ззаді. And because Christ was raised on the third day, you now have a new life in him. І так як Христос був воскрешений в третій день, так і ви маєте нове життя в ньому. Today you are beginning a new life. Сьогодні ви починаєте нове життя. And this is the best decision you will ever make. І це саме прекрасне рішення, яке ви зробили в своєму житті. May God bless you all. Хай вас Бог всіх благословить. Амінь. Хотілося б від імені всієї церкви подарити сьогодні пам'ятні подарунки для наших хрещаних. We would like from our church to give a special gifts to our... І я попросив би, щоб сюди ви виходили, кого ми будемо приглашати. And I would Тим like... Вакулич. Джастин Боришкевич. Емілія Багрик. Елізабет Юско.
народ взяли. Друзья, мы им дарим самое большое, что может быть со стороны людей. Бог дает им спасение, а мы дарим им Библию. Вместе с этим мы им даем памятный сертификат. My dear brothers and sisters, we give to them this gift. We give them the most precious gift you can give, the Bible, and God gives them the gift of salvation. В данной ситуации, в подобных мероприятиях, я делаю уточнение. We give them also a certificate, and I would like to point out something. Что это значит? What does it mean? Это не пропуск в рай. This is not a ticket to heaven. Это просто памятный сертификат. It's just a certificate for memory. День памятный для вашей жизни. For this special day in your life. И пускай это всегда будет на память для вас. And may this this certificate be for all for your memory. Давайте встанем для короткой молитвы. Let's stand up for prayer. Господь наш и Бог наш, мы еще раз и еще раз благословляем именем Иисуса Христа, мы благословляем ихнюю жизнь, мы благословляем ихние пути и дороги. Пускай слава Твоя будет на них. Благодать Твоя будет на них, Господь. Самое главное, Твое благословение, Твоя ограда и охрана. Дай им милость, Господь. Когда придут искушения, когда будет борьба, когда будут переживания, дай им всегда помнить, что Ты их спаситель. Слово Твое, которое мы им сегодня дарим, мы благословляем, чтобы оно всегда их было путеводителем для них. Мы благословляем их именем Иисуса Христа, во имя Твое, ихние судьбы, ихние пути, ихние дороги, Твоих руках, Господь, ибо Ты властелин нашей судьбы. Слава Тебе, Господь, благодарность Тебе, наш Бог, Отец, Сын, Дух Святой. Аминь. Пожалуйста, пройдите, займите свои места. Итак, друзья, сейчас перед нами будет нечто очень важное. And my friends, before us something very special, very important. Кто может стоять, вы будете стоять. Кому тяжело стоять, вы можете сидеть. If you can, please stand. If it's difficult for you to stand, you can be seated. В Библии или в христианстве есть многие важные моменты, о которых говорил сам Господь. There is many important moments in Christianity that our God, Jesus Christ, told us. Один из них – это тот момент, когда Иисус Христос, оставляя своих учеников, пригласил их на тайное вечерю. But one of the most important moments is when Jesus Christ invited his disciples to partake in a special dinner. И Библия говорит, Евангелие Луки 22:19. And Bible says in Gospel of Luke 22:19. И взял хлеб и благодарил, преломил и подал им, говоря: сие тело мое, которое за вас предается, сие творите в мое воспоминание. Также и чашу после вечери, говоря: сия чаша новый завет моей крови, которая за вас проливается. Это был особенный момент. It was a special moment. Yeah, и до сегодняшнего дня не для всех понятно. And until even this day, nobody can really comprehend it fully. Не все люди понимают, что значит это служение. Not all the people understand what this service means. Но это один из самых важных моментов христианства. But it's one of the most important services in Christianity. Участвуя в этом служении, мы демонстрируем и провозглашаем. Because as we partake in this service, we declare. Благодаря жертве Иисуса Христа и пролитой крови мы спасены и мы оправданы. That we are saved by the grace of God, by His precious blood that was shed on the cross for us. Поэтому участвуя в этом служении, это служение нас вдохновляет. That's why when we partake in the service, we are inspired and we are revived. И мы двигаемся по жизни. And we can go forward. Пускай Бог благословит вас. May God bless all of you. Это первый момент вашей жизни, я имею в виду крещение. And this is the first moment for you who were just baptized. Хотелось бы, чтобы вы именно правильно сегодня подошли к этому. And I would like for you to understand that you have to be prepared for this. Принимая это, вы провозглашаете и исповедуете, что Господь ваш спаситель. That when you're partaking of it, you're declaring to the whole world that Jesus Christ is your Savior. Вы провозглашаете, что в Его крови, в Его страданиях и в Голгофе ваше искупление, ваше. You declare that in His blood, in His sufferings on the Calvary is your salvation. Но самое главное не хлеб, который мы будем готовить. The most important is not the bread that we're going to prepare.
Вера в то, что происходит. But the faith that what is happening. Вера в то, что значит жертва Христова. The faith, what does it mean, the sacrifice of Jesus Christ. Поэтому хотелось бы, чтобы вы подошли к этому вопросу ответственно и правильно. That's why we encourage all of you to partake it with all the seriousness. Я попросил бы, чтобы служителя подошли сюда наперед. Please, the ministers if you can step forward. Итак, друзья, мы совершим молитву. Господь наш и Бог наш, мы благодарим Тебя за Голгофу, мы благодарим Тебя за искупление, мы благодарим Тебя за прощение, за благодать Твою, милость Твою и за все, что Ты совершил в нашей жизни. Мы, Господь, представили перед Тобой хлеб сей, приготовленный, Боже, и мы молимся к Тебе. Пускай слава Твоя, благодать Твоя дат нам полное откровение и осознание, что значит для нас сие служение. Особо мы молимся за наших друзей, которые будут первый раз в своей жизни. Пускай это принесет им вдохновение, радость, мир и победу. Мы молимся об этом во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь. Аминь. Именно Его мы признаем нашим Спасителем и Властелином нашей судьбы. Итак, друзья, мы приготовили, мы совершили молитву, преломили. Братья-служители подойдут к вам, каждому из вас. Если это возможно, минимум передавать, но я думаю, не получится. Передавайте, если будете передавать, берите снизу. Если по рядам пойдет эта тарелка, и таким образом мы будем участвовать. Пожалуйста. Пожалуйста.